Дождь стучит и стучит, омывая гранит. В темных окнах глаза затянулась гроза, и не вырвется луч из-за дымчатых туч. Но повсюду смотри, фонари, фонари, и трепещется зал искривленных зеркал. Люблю тебя, как северный восход, холодный и безудержно горящий. И чайку люблю средь бурных вод, под радугой жемчужной скользящей. Люблю тебя туманом в облаках, в их мягких формах вижу наслаждение. Снежинкой, мерцающей в снегах, и музыкой, звучащей в долине. Я вижу тебя в темноте, как ни странно. Я вижу глаза, два волшебных экрана, а в них вижу утро и звездные пропасти, которые прячешь под маской кротости. И волосы вижу, они до рассвета, как ясный поток шелковистого света, а тело, как воздух, упругий и быстрый, меня растворяет в нирване искристой. Снежная завеса напускает сон, вышедший из леса из-под синих крон, облаком пушистым укрывает двор, голубым и чистым заметает сор. Сказочным узором окна облеклись, и снежинки хором воспевают ввысь, воспевают грезы, нежность и покой, превращаясь в слезы под моей рукой. Твоих устах, как и прежде, о восточных чудесах безмятежных, блеск в агатовых глазах, звезд сияние, на трепещущих губах стынет пламя, ожерелье на руках, звон небесный, платье тает на ногах, лента снежная, и венок над головой, трав пахучих, собран музыкой живой, струн.